Тогда, в далеком 45-м, такой же солнечной весной шли посидевшие ребята, с победой шли к себе домой. И с белоснежным безмятежьем мели деревья и кусты, как будто не было ни смерти, ни слез, ни горя, ни войны. Но плакали сады, склоняясь, ветвями к стоптанной траве, и пахло порохом от яблонь, напоминанием о войне. Был май, была весна в разгаре, и день, и ночь, и снова день. Цвела по всей земле пожаря неопалимая сирень.